Пусть пройдет много зим, много лет, пусть изменчива будет природа, сквозь года свой оставит величие свет, славный май 45-го года. июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Война началась на рассвете, чтоб больше народу убить, спали родители, спали их дети, когда стали Киев бомбить. Жизнь прекрасна, нет войне. Нет войне. Начать войну из тысячи причин, как хрупок мир на голубой планете. А мать в отчаянии политикам кричит: «Опомнитесь, у вас же тоже дети». Бывает так, что против целый мир. Но не сдавайся, что Бог дает, то не напрасно. Как заклинание всегда себе тверди: все хорошо, и жизнь прекрасна. От добрых поступков легче живется, смелей в них принимайте участие. От благости вашей душа улыбнется, повеет теплом, и будет вам счастье. Нет войне, начать войну есть тысячи причин, как хрупок мир на голубой планете, а мать в отчаянии политикам кричит: «Опомнитесь, у вас же тоже дети». Баллада о солдате. Полем вдоль берега крутого, мимо хат, в серой шинели рядового, шел солдат. Шел солдат, преград не зная, шел солдат, друзей теряя. Часто бывало, шел без привала, шел вперед солдат. Шел он ночами грозовыми в дождь и град, песни друзьями фронтовыми пел солдат. Пел солдат, глотая слезы, пел про русские березы, про карие очи, про дом свой отчи, пел в пути солдат. Словно прирос к плечу солдата автомат, всюду врагов своих заклятых бил солдат. Бил солдат их под Смоленском, бил солдат их в поселке Энском, пуль не считая, глаз не смыкая, бил врагов солдат. Полем вдоль берега крутого, мимо хат, в серой шинели рядового, шел солдат. Шел солдат, слуга отчизны, шел солдат во имя жизни, землю спасая, мир защищая, шел вперед солдат. Землю спасая, мир защищая, шел вперед солдат. Любите жизнь. Давайте жить без злобы и без зависти. И вдруг заметим, что люди улыбаются. Давайте души распахнем для радости. И мы поверим, что мечты сбываются.